Мы э, воюем, но ну, не то, чтобы не желая победы, но не борясь за победу. Наши люди задают вопросы, да? Если мы это начали, почему мы это делаем спустя руками? Это вопрос политической воли. Я ее у нас не вижу, поскольку вы сказали Роман в начале программы, когда вот говорили, тут шли намеки о том, что страна без ядерного оружия ничто, а страна с ядерным оружием, вот она, ее побаиваются. Мне кажется, российско-украинский конфликт показывает, может быть, первый раз в истории, кстати говоря, не имеет аналогов в мире, что страну с ядерным оружием перестают бояться это некий факт. Сначала боялись поставлять каски, потом шаг за шагом кто-то произнес фразу «лягушку варит постепенно». Эта метафора, на мой взгляд, очень точно определяет ситуацию. Является ли вызовом российской ядерной доктрине, когда б***ят за горизонтные РЛС, радиолокационные станции, которые, собственно, являются ключевым инструментом сдерживания и контроля за пусками ракет со стороны противника? Является ли вызовом ядерной доктрине России, когда бомбят аэродром с бомбардировщиками, которые могут нести ядерное оружие? По словам президента прямо сейчас мы делаем единственный вывод – не является. Это возвращает меня к вопросу об отсутствии политической воли. Естественно, речь не о том, что если украинцы или некий дрон, да, мы даже боимся сказать, что это украинцы, да, некий Хлопок произошел на станции, с да, задумлением. Некий дрон долетел до, за горизонт на РЛС и разбил ее. Естественно, речь не идет о том, чтобы отвечать ядерным оружием, да? речь идет о том, чтобы мысли не было ни у кого атаковать российские ядерные объекты. И здесь я вновь возвращаюсь к политической воле и перевожу ее э, в более широкий контекст. Да? Ну, поскольку ядерный контекст он очень узкий, очень радикальный, понятно. Э, действительно, на мой взгляд, можно сказать, и это часто видно, да, и э, по. Э, о том, о чем пишут наши военкоры, патриоты, по патриотическому сегменту соцсетей, да, что мы э, воюем, но ну, не то чтобы не желая победы, но не борясь за победу. Кстати говоря, слово победа и слово достижение целей. СВО ⁇ это разные термины, да, и отнюдь не идентичны друг другу. Да. Что кто-то говорит, ну стандарт ответ, ну мы же не такие, мы же не такусики. Да. если Украина вкладывается полностью и воюет по полностью, полностью используя все доступные силы и средства, то мы почему-то так не делаем. Ответ на вопрос, почему мы так не делаем, начав СВО. За два с половиной года я не услышал. Ну вот кроме этой риторической фразы «мы же не такие». И это приводит к мне выводу, что мы и останемся не такими. И политическая воля к достижению победы, по израильскому образцу хотя бы, да, как, как бьется Израиль, мы сейчас видим, да. С кем? С женщинами и с детьми? С женщинами и детьми. Ну вот, мы же не такие. Мы же не такие. Ну а чем вас а чем не, не Мы же не такие. А чем тебя этот аргумент не устраивает? Я а? к тому, что наши люди задают вопросы. Да? Если мы это начали, почему мы <свист> это делаем спустя рукава? Вот. <пух> Можно ответить Есть ответ. Не а не У спустя... меня тоже есть Да. Сейчас, сейчас, сейчас. Что значит спустя рукава, Олег Николаевич? Вот смотрите, просто Сейчас вот давайте попробуем. Да, вот а, у них контролировать ситуацию. Конечно. Они ударили Они по аэродрому нет? Энгельс. Да. Вы про это. Да. А, нам нужно было сразу нанести удар ебаным да. оружием. Нет. Мы не, не нанесли. А, Хорошо. 10 мостов через Днеп. Дунайская, Дунайская флотилия, чтобы которую чтобы сейчас делать, обсуждали. Да? Вариантов ответа, чтобы если уж раз такое случилось, да. Да. А почему-то случилось? Да потому что они знали, что мы не ответим, да. А, а, вариантов ответа было бы достаточно. И силы и средств, насколько я понимаю, чисто военных, у нас достаточно. Да? Чтобы уничтожить мосты через Днепр, их надо б***ть беспрерывно на протяжении трех месяцев. Ну, а, а, Нет а, а, мост, и больше ничем не заниматься мост у Херсона а, в дырочке превратили, бья его, ну, не три месяца и не каждый мы день. Мы его просто перестали латать. А мост в затоке, который мы б каждый день на протяжении месяца они латали латали и все мы устали его бомбить ну то есть вы считаете ну, то есть, что, что то есть мы как-то устали в б**, б**, что ли воюем да ли? да мой, силы мой вывод такой он, mm -hmm. он не нравится мне самому то есть я понимаю тут сейчас все накинулись на меня но не мы его сделать как если бы если и бы ты как ты не приводил, в пример Израиль который сегодня не воюет а истеричную я бы промолчал но простите если ты говоришь, что в полную силу это хотя бы по израильскому образцу, я не могу смолчать, потому что Израиль не воюет. Россия много раз, и из уст Путина мы это слышали, и не только, подчеркивала, что мы планируем все-таки нашу жизнь после войны вместе с Украиной в формате добрососедства, в формате двух государств, которые все-таки сопредельные. 800 в с лишним сейчас, скажем, и именно с США и с лишним дней мы планируем. Наши парни там, лучшие наши парни там, да? Ну мы возвращаемся. Живем... Хорошо, мы зараз поговоримо з Юрієм Федоренко, командиром батальйону ударних безпілотників Хілес 92-ї окремої штурмової бригади ЗСУ. Вітаємо, пана Юрію. Слава Україні. Героям слава. слава. Отже, може, ми почнемо з ось саме з того, що вдалося дронам долетіти до Моздоку. Це ж, як вважаєте, це реально може змінити ситуацію з цими, цими вилітами мігів та інших російських літаків, які запускають ракети по українським військам і по цивільним об'єктам України? Це одна з невіднятних складових загального вогневого впливу по ворогу. по ворога необхідно бити ешелонами. Є передня лінія боєзітнення. Прифронтова зона у них, яка достатньо насичена. Є об'єкти військової інфраструктури, по яких треба наносити враження вони на різних відстанях всередині Російської Федерації. І також, звісно, є об'єкти, зокрема і ті, які наповнюють нафтодоларом Російської Федерації, їхній бюджет військово-промислової комплекси, як наслідок за рахунок грошей, фінансується війна проти України і війна, якою цілею є основною цілею якої є, це знищення. Української державності знищення кожного українця, саме тому так чи інакше, по розвитку технологій, ми будемо вити ворога все потужніше і потужніше. А, пане Юрію, а от питання щодо харківського напрямку: насправді далі надзвичайно гарячий напрямок, але ми бачимо, що так званий російський наступ і на Харків і на Вовчанськ він, по суті, не те, що застопорився. Українські збройні сили зараз намагаються вибити расистів з Вовчанська. Ми бачимо, до речі, що насправді перестали так активно бити по ха. Маркову, на щастя. З чим це можна зараз пов'язувати? З тим, що успішно витискаємо окупантів, чи якісь інші, можливо, є причини на ситуацію за моїм переконанням, треба завжди дивитися комплексно. попередньо ми з вами проговорили, що цілі завдання противника залишаються незмінні щодо України, повне знищення. Відповідно, противника це Розплановано по етапам Донецька-Луганська область продовжує для противника залишатися одним з найпріоритетніших напрямків. Ми бачимо, які йдуть зараз жорстокі бої в напрямку Часового Яра в напрямку Покровського. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.